Украинское законодательство строго запрещает проведение какой-либо рекламы, агитации за день до выбора. То есть сегодня день спокойствия, день тишины, как бы любая политическая реклама, она должна быть снята. Но многие политические силы манипулируют, скажем так, законодательством и на тех местах, где размещались раньше бигборды с агитацией за политическую партию или кандидата, размещены борды в тех же тонах, в тех той же исполнении графическом, но они уже не содержат название партии либо кандидата. То есть, но тем не менее, как бы у избирателя это проводит определенную ассоциацию с политической силой, которая планировалось ранее на этом городе. То есть это является действительно нарушением. Но милиция, она не в состоянии расследовать такие правонарушения, у них нет опыта. И, во-первых, самое главное, нет желания заниматься политическими вот этими агитацией и другими нарушениями избирательного процесса. За агитацию в день выборов, агитацию в день выборов, либо накануне дня выборов, то есть день спокойствия, то есть предусмотрена административная ответственность, которая предполагает наложение штрафа до 850 гривен. В Европе, в западных странах такого явления, как День спокойствия там, или подмена понятий, манипулирование законодательством, к счастью, нету, и нужно брать пример с этих стран. То есть, например, Албания, она урегулировала избирательный процесс на основании договоренности между политическими силами, которые прописывают, каким образом будет проводиться агитация, каким образом убирается политическая реклама и так далее. В Польше такой момент есть, когда органы местного самоуправления определяют только четко определенные места, и берут плату за размещение политической рекламы политических сил. И после выборов, соответственно, за полученные деньги они приводят в порядок, вот, убирают мусора и так далее от той рекламы, которая ранее размещалась.